was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me in. We were forced to be human. And then the world came after, and I had never questioned it. And they said it was wrong.
просушить угол уличный, поэтому так медленно сохнет. Ну, естественно, в последнюю очередь штукатурил вот эту стену. Пошкурил. Все зашкурено. Следующим этапом со стенами будем грунтовать и шпаклевать. Но до этого надо решить проблемы с полом. А именно сбить старое покрытие, старый наливной пол, который неровный и отслаивается. Сейчас я вам покажу. Опа. Тут я уже начинал крошить. Собственно, вот такая ситуация обходит. Соответственно, оставлять мы его не будем. Так что начинаем демонтаж старого пола.